К нам обратился пациент с жалобами на заложенность носа, затруднение носового дыхания и храп по ночам. Мы его обследовали, сделали эндовидеоскопический осмотр, мультиспиральную компьютерную томограмму и пришли к выводу, что храп у него связан с состоянием лор-органов. Мы планируем ему провести септопластику, эндоскопическую конхопластику и углоплатопластику. За счет этого мы сделаем проходимость воздушных путей носа и глотки свободными и рассчитываем и надеемся, что храп у пациента прекратится. И он будет прекрасно дышать носом, за счет чего улучшится его качество жизни.